Вот, 4 марта. Какая красотища. Солнышко светит. И эта сторона даже тоже чуточку полетели. Выкидывают. Этот еще не хочет. Эти еще в клубе сидят, я смотрел. Вот. Красота. На солнышке градусов 20 на градуснике у меня. Вот они решили все полетать сегодня. Красотища. Пойдем посмотрим на ту сторону. Что тут у нас? О, и тут чуточки. Видно, не видно на камере. О. Вот они. Девчонки решили погулять. Что-то как-то больно рано в этом году все. Весна наступает. В марте. Ну, вот и в тенечке даже. Тоже девчонки вон летают. Красота.